Всем привет! Я художник Андрей Кришин. Опять продолжаю рисовать. Хочу нарисовать вместе с вами, пока не знаю что. Вот так у меня появился такой серый холст. Вот я размешал какую-то голубую краску. Вот я кинул ее как бы наверх. Может быть, даже это будет небо. А может быть, это даже будет вообще что-то другое. Ну, если хотите, посмотрите, что я буду делать дальше. Вот мне кажется, что я уже закончил. Мне кажется, что вот этот образ уже что-то напоминает, что-то такое выстраивает воображение. Такое какое-то ущелье, какое-то какие-то горы, небо. Смотрите сами.